Всегда найдется женская рука, чтобы она прохладно и легка, жалея и немножечко любя, как брата успокоила тебя. Всегда найдется женское плечо, чтобы в него дышал ты горячо, припав к нему беспутной головой, доверив сон ему мятежный свой. Всегда найдутся женские глаза, которые всю боль твою глуша, но, может быть, не всю, а часть ее, увидели б страдание твое. Но есть такая женская рука, которая особенно сладка, когда она измученного лба касается, как вечность и судьба. И есть такое женское плечо, которое неведомо за что, ни на день, а навек тебе дано, и это понял ты давным-давно. И есть такие женские глаза, которые глядят всегда грустя, и это до скончания твоих дней глаза любви и совести твоей. Но ты живешь себе же вопреки, и мало тебе только той руки и того плеча, и тех лучистых глаз ты предавал их жизни столько раз. И вот оно, возмездие настает, предатель. Дождь тебя наотмашь бьет, предатель. Ветки хлещут по лицу, предатель. Эхо слышится в лесу, ты мечешься, ты мучишься, грустишь. Ты сам себе все это не простишь. И только та прозрачная рука простит, хотя обида и тяжка. И только то усталое плечо простит сейчас, да и простит еще. И только те печальные глаза простят все то, чего прощать нельзя. Евгений Евтушенко.